Главнокомандующий Сырский. Самые теплые отношение к нему. То есть он профессиональный военный. Закончил все военные институции, то есть сухопучек профессиональный. Когда я с ним познакомился, то был сентябрь 2022 года. Он был командующий хортица. Я приехал с тремя экипажами дронов и начал работать. И, безусловно, есть система и есть что-то инородное, которое пытается проникнуть в эту систему. И система начинает это выталкивать мы не понимали, как работает документооборот, как происходит взаимоотношения с батальоном, с бригадой, с ротой, каким документом регламентируется, как выбираются цели, как подаются отчеты. И я очень хорошо помню, тогда я тогда еще был младшим лейтенантом, вот, а в командовании там все были самые маленькие, это полковники и генералы. Вот. И когда меня начинали так откровенно прессовать, засылая куда-то в непонятно куда, то есть я просто обращался к Александру Станиславовичу, и он просто он просто разводил тучи руками, что называется, то есть он очень, вот, он очень чувствует где человек прав, где не прав, где есть польза, где нет пользы. Если он видит, что от тебя есть польза и конструктив, он тебе дает все возможности. Если он видит, что ты просто сказочник и там, прожигаешь время, он безусловно тебя отправит с левой ноги прямой, то есть получается, он жесткий, четкий, вот и в нашем случае он очень четко оценил значение дронов и для нас открылись все возможности форта, я помню, то есть как бы боеприпаса нету, приглашает боеприпасы сколько попросят, этих табов нету, пожалуйста, ВРК нету, пожалуйста, то есть все вопросы, которые возникали с ним Полная поддержка была. Я могу сказать, что мы, наверное, без него как подразделение не выросли бы, не интегрировались бы в военную систему. Уже потом по нашим стопам пошли очень многие, понимая, как происходит взаимоотношение, уже чтобы понимали. И когда приходили новые дрончики, они уже знали, вот лазеры вот так работают, вот мы по такой же модели и вам сделаем документы оборот, все остальное. То есть вот мы протаптывали, но первую модель, которую мы сложили, это с ним, конечно.